УАЗ. Рулевая тяга. Значит, скрип идет. Так вот. Здесь вот колесный. То есть наблюдается, что пыльник вот он порванный. Сейчас будем его менять. Здесь пыльник порванный. И порванный пыльник где-то здесь я вот видел. Вот он, да? Вот он, пыльник. Сейчас мы произведем замену. Так вот выглядит. Слышим, да? Скрип где-то здесь идет. Вот. Тут вот. Вот сейчас мы проверим. Двигается тяга. Двигается, да. Тяга двигается. Вот этот скрип сейчас мы будем устранять. Да, все. Вот так вот. Надо тебе, Вот задний мост. Ну, покрышки от камы. Труба. Есть подтеки небольшие. Глушитель я уже переварил. Вот. Ну, понеслась душевая. Откручиваем гайку на 17. не надо? Нет. Так, гайка снята. Теперь снимем следующий кулачок. Вот он наверху. Открутили гайку одну. Гайку вторую. Открутили. Открутили и здесь тоже мы. Специально, чтобы снять вот эту тягу. Поперечный рычаг снят. Теперь снимаем вот здесь. Не поворачивай колесо. Так, сняли здесь. Осталось. Так, сняли два рычага. Теперь аккуратно съемником здесь вот продавим. Вот эти вот какие, сынок, да? И все. Эти или... Вот таким вот способом мы снимем здесь стопорные кольца. Вот мы сняли. Так вот выглядит сам палец. Вот преимущество разборных пальцев. Очень неудобно. Сейчас мы его обслужим, и все, он будет как новенький. Вот. Сюда я ставлю пружинку. Да, там вот пружиночки. Это вот, чтобы... Вот. Это вот вторая сторона, которая предстоит провести то же самое. Такая вот чистая чашечка. Сейчас мы ее промажем. Полностью забиваем вовнутрь кожу. Теперь мы установим сюда шайбочку. Вот. И теперь будем одевать чехол. Так. Готов рычаг. Так, вот установили мы уже. Длинный установили. Это вот Эту сторону не будем, да? колесные установили. Здесь уже. Да, эта сторона-то вроде нормально все. Теперь поперечную сейчас установим. Вот раз отверстие. А руль? И вот два отверстия. Установили со второй стороны. Все. Вот так вот выглядит. Сейчас мы теперь повертим рулем и послушаем, будет ли скрип. Любую сторону крути. Внимание. Скрипа нет. А? Все отлично, все работает. Крутить? Да, Все вот влево. до конца, да? Давай теперь другую сторону. Вот еще крутится. Нормально? Ну да, здесь все до упора. Теперь
Теперь в другую сторону, да. Все отлично. Все до упора. Ну все, скрипа нет. Отворачивай. Да, отворачиваю. Ну вот, ребят, мы сделали, заменили смазку, заменили пыльники, все отлично работает. Автомобиль готов к рыбалке. Кому было полезное видео, ставьте лайки, подписывайтесь на канал. Всего хорошего.